Всего. Слава Иисусу Христу! С днем народжения! Слава. Слава. Слава да, много сегодня э, слышим, я же только, только что на общении говорил, что немножко со всеми этими событиями, в которых мы живем, и э, со всеми этими реформами, переменами на календаре, у меня, у меня лично, немного как-то, вот, особенно праздники церковные, перемешались и как-то они так незаметно, скоропостижно проходят. Ну, День Пятидесятницы, да, как еще сегодня называют? Троица. Троица. Троица, День рождения Церкви, да, и это все, в принципе, имеет место Слава нашему Господу за то, что много лет назад, уходя с этой земли, Он оставил эту церковь, и эта церковь продолжает то, что делал Он, служение нашего Господа. И действительно, по сути, быть членом церкви, быть христианином, а, как бы мы уже не раз об этом говорили, что не может христианин быть вне церкви. Да? Ну, я думаю, слышали, вы встречались там такие люди, я верю, я христианин, там глубоко в душе, и я как бы ну, дома и это делаю. Или где-нибудь еще, но не в церкви. Ну, мы знаем, да, Писание нас учит, все это, все это понятно не может быть христианин вне члена церкви, и это привилегия любого христианина быть членом тела Христова. Поэтому поздравляю вас, слава нашему Господу слава, за то, что слава. милость его, она велика, и любовь его к нам, она Безмерно, ну, словами тяжело вообще это описать, потому что мы люди ограниченные, но безмерно, возможно, это одно из таких слов, что подходит. Насколько понять или постичь ее человек, человек не может. До конца. Мы можем, да, иметь представление, достаточного для нашего спасения, достаточно для того, чтобы проповедовать об этом другим. Но до конца мы поймем это уже когда окажемся в церкви небесной, поэтому пусть Бог благословит. Я хочу зачитать вам э, цитату э, одного нашего брата. Это сказал Мартин Лютер когда-то, и он сказал так. Учение о Троице – это таинство, которое мы постигаем верою в истину, открытую нам в Слове Божьем. И знаете, хочу зачитать вам сейчас сразу и Слово Божие, как по традиции мы читаем в этот праздник ну, много мест, говорят о церкви, много мест, но самое такое традиционное и самое точное место это написано, все помнят где, да? Деяние апостолов. Да, Деяние апостолов, вторая глава. Не взял эти очки, к сожалению. Но давайте начнем сначала и несколько стихов в конце. При наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе, и внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и почили по одному на каждому из них, и исполнили все Духа Святого, и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. В Иерусалиме же находились иудеи, люди набожные, из всего народа под небесами. Когда сделался этот шум, собрался народ и пришел в смятение, ибо каждый слышал, их говорящих его наречием. И все изумлялись и дивились, говоря между собой, сили говорящие, не все, не все ли гагилияне. И последних несколько стихов, Был же страх на всякой душе, и много чудес и знамений совершалось через апостола в Иерусалиме. Все же, э, все же верующие были вместе и имели все общее и продавали имение и всякую собственность, и разделяли всем, смотря по нужде каждого. И каждый день едодушно пребывали в храме. И преломляя по домам хлеб, принимали пищу, веселье и простоте сердца, хваля Бога и находясь в любви у всего народа. Господь же ежедневно прилагал спасаемых в церкви. Вот и несколько стихов, которые мы услышали, это вот Лука описывает сотворение церкви. Ну, первые дни церкви когда слушал на учеников Христа Дух Святой, они начали говорить на языках тех людей, которые их слушали. И знаете, особенно в этом, вот в этом отрывке, который мы зачитали, такие главные несколько стихов, вот это именно в конце. Верующие находились в любви у народа, где они жили. И знаете, что значит находились люди, как вы думаете, народы, где они жили? Ну, как могут э, люди э, нас, окружающие, э, любить незнакомых их людей? За что-то, правильно? Ну, то есть однозначно церковь это служила. С самого своего начала служила э, это, в этой местности этим людям, которые их окружали. Служила и, и словом, служила. И делом, знаете, не только сейчас жизнь не совсем, скажем так, простая, когда мы сейчас живем в контексте войны. Вспомните, до войны у нас тоже были проблемы и у каждого человека, и у церкви, и в мире. И так же самое они были много лет назад, в это время, когда нам пишет автор, эти проблемы были, и вот церковь, верующие люди, они находились в любви у народа. Они служили этому народу, они проповедовали этому народу, и Господь ежедневно прилагал церкви спасать. Вот это такая формула, формула спасения грешника. Церковь служит этому миру, служит словами, служит делами, служит поступками, служит чем только может послужить. Продолжает служение Привет. Возражает служение нашего Спасителя. И тогда Господь ежедневно прилагает спасаемых к ней. Поэтому пусть Бог благословит с днем рождения Церковь Божия. Еще еще раз напоминать себе, это важно, мы забывчивые люди. Напоминать, для чего Бог создал Церковь и что входит в обязанности Церкви. А это наша с вами обязанность. Служить этому миру, проповедовать этому миру Евангелие нашего Спасителя. Давайте помолимся и будем славить нашего Бога. Не не Христос врагу. воскрес! Слава Господу, братья и сестры, шановные братство, Витаю вас любовью Господа нашего. І Ісуса Христа, мир вам хочу перед початком нашого служіння, щоб Дух Святий, знаєте, націлив нас на тему, націлив на роздуми про нашого Спасителя, бо я вірю, що ми ради цього збираємося тут. Ми приходимо не для того, щоб не тільки для того, щоб побачити друг друга, щоб а, підтримати, щоб помолитися, обняти там, поцілувати можливо. Сказати втішне якесь слово, але і збираємося для того, щоб щось Господь нам сказав, щоб в наші серця щось пролив. Бо ми неділю живемо без спільноти, читаємо чи не читаємо, це залежить від нашої посвяти, але нам дуже потрібне слово Боже, мудрість Божа, істина Божа, яка повинна регулювати наше життя. Амінь, весь цим згодні, брати сестра. Слава Богу. Тому давайте звернемся до Слова Божьего, что Господь оставил нам. И прочитаем Он. Э, взял российский, и когда я приходил к вам, братья, приходил возвещать вам свидетельство Божие, а не превосходство Слова или мудрости. Ибо я рассудил быть у вас не знающим ничего, кроме Иисуса Христа, и при том распятого. И был я у вас в немощи, и в страхе, и в великом трепете, и слово мое, и проповедь моя не убедительны в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божьей. Мудрость же мы проповедуем между совершенными, но мудрость не века сего и не властей века сего приходящих, но проповедуем премудрость Божию, тайную, сокровенную, которую Бог, предназначил Бог прежде веков к славе нашей, которые никто из властей века сего не познал, ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы. Но, как написано, не видел того глаз и не слыхало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог, любящим его. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает и глубины Божии. Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме духа человеческого, живущего в нем так и Божьего, никто не знает, кроме Духа Божьего. Но мы приняли не Духа мира всего, но Духа от Бога, чтобы знать, дарованное нам от Бога. Что и возвещает не от человеческой мудрости, изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. Аминь. До сего места. И Господь говорит нам через эти слова, что мы взебрались сюда... якоїсь ерудиції або якихось знань, або мудрості. Знаєте, Зараз дуже багато е, людство приділяє там, е, там 100 людей, які вклали найбільший найбільше внесок у розвиток спільноти людської на цій землі. І є там якісь такі значні імена. Але люди надіються на людську мудрість. А ми з вами, як ми прочитали тут, ми приймаємо тільки ту мудрость, яку відкриває нам Дух Святий. А вся мудрость сокрита в дуже коротких фразах. Ми грішні, нам потрібно прощення. Прощення дарує нам Господь Ісус Христос, який взяв на себе гріхи наші і умер на Госкому Христі. Але Він не залишився в темниці, в могилі. Він воскрес, щоб прийти на цю землю і дарувати Духа Свого Святого, дарувати Божу силу кожному, хто вірує, приймає цю просту звістку. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. І хай Господь сьогодні володарює тут, в цьому приміщенні і в наших серцях. Дякуємо тобі, наш Батько Небесний, дякуємо за те, що ти з нами у всіх обставинах життя, Господь, тобі цікаві наші переживання, тебе турбує, як ми живемо, як ми поступаємо з іншими людьми, Господь. Ти залишив нас, нам своє Слово, свою істину, Господи. І ми безмежно тобі вдячні за те, що ти любичий батько, турботливий наставник, що дарував нам Духа Святого, що не залишив нас сиротами на цій землі. Дякуємо тобі за все і просимо, Господи, свята Трійця, Батько наш Небесний, Божий Син, Дух Святий, володарюй в нашому серці, управляй нами, Господи, вчи нас, наставляй нас на всяку правду, на всяку істину. Благослови наше життя тут, хай воно буде наповнене. Твоїми дарами, твоїми діями і твоєю радістю. Благослови кожного з нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Прошу руку заняти місце Смієм. понятно, прикладає. Доброе утро, церковь. Слава Богу за эту возможность быть сегодня в доме. Боже, слышу слово Его. И сегодняшнее служение хотел бы начать с пятого псалма. Псалом Давида. Услышь, Господи, слова мои, то помышления мои. Мне глаз у моего, Царь мой и Бог мой, и к тебе молюсь. Господи, рано услышь голос мой, рано предстану пред тобой и буду ожидать. Ибо ты, Бог, не любящий беззаконие, у тебя не водворится злой. Нечистые не прибудут пред очами твоими. Ты ненавидишь всех, делающих беззаконие. Ты погубишь говорящих ложь, кровожадного и коварного гнушается Господь. А я по множеству милости Твоей, войду в дом Твой, поклоню святому храму Твоему, в страхе Твоем, Господи, путеводи меня в правде Твоей, ради врагов моих уравняй предо мной путь мой, ибо нет в устах их истины. Сердце их пагуба, гортаник открытый гроб, языком своим льстят, осуди их, Боже, да падут они от замыслов своих по множеству нечестия их, отвергни их, ибо они возмутились против Тебя, и возрадуются все уповающие на Тебя, вечно будут ликовать, и Ты будешь покровительствовать им». И, будешь, и, и буду будут хвалиться Тобою, любящее имя Твое. Ибо Ты благословляешь праведника, Господи, благословением, как щитом его. Аминь. Аминь. Знаете, глядя на жизнь Давида, мы привыкли, что Давид – это помазанник Божий, муж по сердцу Бога. Но глядя также на его жизнь, ну и сам Давид – Глядя на его жизнь, мы, мы понимаем, что он ну, далеко не праведный человек. У него были ну, много ошибок, много грехов ну, совершал. И сам Давид, как никто другой, понимал, э, ну, знал свое сердце, знал, знал свою сущность. И все те слова, которые он описывает в 5-7 стихе, он пишет, что «Нечестивые не пребудут пред очами твоими, ты ненавидишь всех, делающих беззаконие, ты погубишь говорящий ложь кровожадного и коварного гнушается Господь». Мы знаем, как Давид да, поступал в Сури, мы знаем, как, что было в его семье, какие там интриги плелись, что дети против него восставали. Это ну, о чем говорит? О воспитании детей. И он понимал, что все вот эти слова, все эти негативные качества, это ну, в первую очередь относятся к нему. И так же само оно ну, и, и к нам с, с вами. Потому что ну, каждый из нас э, при Давиде, это надави на больной мозоль, всплывает весь этот негатив, который, ну, к сожалению, который мы имеем. И поэтому Давид и молится с утра и просит Бога, нем ли глазу моему, царь мой, Бог мой, ибо я к тебе молюсь, Господи, рано, услышь голос мой, рано предстану пред тобой и буду ожидать. И что вы думаете, Давид будет ожидать? Милости. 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 А по множеству милости твоей я войду в дом твой, поклонюсь этому храму твоему, и в страхе Твоем, Господи, путеводи меня в правде Твоей. Церковь, по великой милости и любви Господа нашего, мы сегодня находимся в Доме Божьем. И мы можем также просить путеводить наши сердца и нашими жизнями. Аминь. Аминь. Давайте помолимся. <клес> Небесный Отец, дорогой Господь наш, благодарим Тебя, Господи, за великую Твою любовь, за Твою милость, Господь, за то, что каждого из нас однажды Ты нашел в этом мире, Боже, и призвал к себе, Господь, открыл истины Твои, Боже, и мы знаем Тебя, Господь. И мы стремимся туда, куда Ты уготовил нам место, Господь. Помоги нам твердо стоять на пути нашем, Господь, и стремиться к Тебе, Боже. Благослови это служение, Господь. Открой сердца, Господь, тех, кто будет слышать Слово Боже, и тех, кто будет говорить Слово Господь. Прибудь с нами сейчас, и будь за все прославлен наш Бог, Отец и Дух Святой. Аминь. Приглашаю группу прославления, славить Бога. Отдавайте, что конечно, включить Это мы только вдавайте через А там... Приветствую вас, дорогая церковь. Любовью Господа нашего Иисуса Христа, слава нашему Спасителю. Рады всех видеть, все живы, здравые, только, наверное, не выспавшиеся. Да? Ну да, отвыкли мы немного от, такого, от таких ночей, но, тем не менее, к сожалению, вот так. Поэтому слава Богу, что все здесь имеем эту возможность. Это сейчас милость Божия. Друзья, хочу начать сегодня э, наше служение. Мы уже, да сегодня Оля, Нет? Оля? Э, хочу начать сегодняшнее богослужение э, стихом. Сегодня в группе его утром написал и сейчас мы его зачитаем. Псалмопевец, это 12-й псалом, 6-й стих, говорит так. «Я же уповаю на милость Твою, сердце мое возрадуется о спасении Твоем. Воспою Господу, облагодетельствующему меня, и буду петь имени Господа Всевышнего». Знаете, я думаю, ну, много лет назад этот псалом писался, ну, Жизнь на этой земле, она приблизительно плюс-минус всегда одинаковая. То есть, да, Христос сказал, в мире будете иметь скорбь. И до Христа люди жили так, как и сейчас живут. Каждый по своей правде и каждый, как ему хочет, и страдали из-за этого. Да? Человечество полностью страдало, и каждый человек отдельно, который отвергал Спасителя и отвергает Спасителя, страдает. Но несмотря на вот такие ночи, несмотря на то, что мы живем сейчас в контексте войны, несмотря на то, что вокруг мы видим столько горя, столько скорби, наше упование на милость нашего Спасителя. Знаете, и сегодня забирал наше золотое поколение, и вот одна сестра сказала, что громко было, а я, говорит, и не приготовилась. Ну, типа, ну, все, время, все равно надежда наша, но даже если трагедия произошла бы, мы имеем надежду, мы имеем того, кто примет нас. Но слава богу, этого не произошло, и поэтому пусть Бог благословит. И, как говорит псалмопевец, и певец, я живу в петь имени Господа Всевышнего. Мы будем сейчас славить Спасителя, давайте помолимся сначала.